Давайте. Вы самый успешный человек, которого я знаю. Я согласен. Почему бы и нет? Так, давайте я вам значит, предоставляю кредит. 139 рублей. А вас не интересуют проценты по кредиту? Кстати, а какие проценты по кредиту? А проценты по кредиту мы держим в тайне. Странная у вас система. А что странного, сейчас все банки так делают. А график платежей какой? Вот такой вот график. Да, я видел. Благодарю. Вот, всё, До свидания. Свободно, да. Все, подождите. Что? А вы куда сейчас? Туда. Так, я как поручитель должен удостовериться, что инвестиции пошли в нужное русло. Вы хотите мой